Итак, здравствуйте. Первое стихотворение называется «Поиски». Иногда по случайному жесту и взглядам понимаешь, как может быть тем, кто рядом, незнакомцем, себе не назначившим встреч. Подворотня, где сердце уму не сберечь, по губам, за которыми вторило эхо, ты искал за спиной чьи-то того человека. Цепи шрамов, хранящих на дне адреса, им оставлены маски, ожоги да пламя, что забудутся вновь, но с чужими сердцами. Посторонние из окон посмотрят в глаза, у них лиц, в домах, где одни где с гостями, а он ищет такого себя между ними, кому стать бы хотелось чертами лица. Называется «Алхимик». Лучше сейчас «Образ». Стихотворение называется «Образ». Входную дверь не заперты, к себе не оставляя, а позже к возвращению, найдя открытым дом, с улыбкой ходишь в комнаты, но каждая немая, и не поет о дьяволе, что поселился в нем. Когда-то в детстве, помнится, вдыхая запах гари, я видел дом сгорающий, где утром на заре нетленные в основании икону отыскали. Так сердце моей комнаты хотят предостеречь от саморазрушений, пусть не в себя теряю. Уронят перевернутый на тельный крест мой меч, приятным сомнений рассечь любимым краем, не узнавая имени, кого смогу сберечь, чья личность даже в пламени моя и не сгорает. И последнее стихотворение, которое прочитал, называется «Алхимик». Оно было в прошлом году, да? Нет, «Алхимик», это был «Архитектор». Пардон. Там меня называли... Видимо, я зашел к тебе в ВКонтакт. Из негаснущей преисподней, подворотины пыльной бездны, поднимаются дымом сотни, из которых один воскреснет. Миллионы однофамильцев воздвигают друг другу стены, строя мысленно новый город из имен своих постепенно. В нем на улице псевдонимов из огня и воды алхимик мастерит из воинения в глине и вдыхает в него чье-то имя. Оживает гомункул и голем, и тот город, что строился зримо, принимает его в макинтоше с лицом неземным херувимом, где из огненной подворотни в ночь выходит один из многих в несвободнее и свободнее повторяет чей-то шаг преисподней. Повстречав человека в подъезде, я вдруг вспомнил, что дал ему имя. А он вспомнит, что от обе смерти всего лишь, проходя мимо. Спасибо за внимание.